На протяжении многих лет жители алматинских микрорайонов Айнабулак, Дорожник, а также близлежащих пригородных поселков испытывали большие неудобства от расположенной рядом свалки. Чтобы сравнять эти горы мусора с землей, понадобилось всего 8 месяцев. До настоящего документа было принято ранее еще несколько решений о переносе городской свалки, но ни одно из них до сих пор не осуществлялось. Благодаря решению акима Виктора Храпунова на сегодня экологическое состояние района намного улучшилось. Но самое главное, жители этого района теперь могут свободно вдохнуть свежий воздух, а проезжающим по трассе машинам не надо будет закрывать окна от тлеющего запаха мусора. Вы сейчас вот это место видите, где построена мечеть. Раньше на этом месте была свалка. Такая же свалка, которая сейчас на окраине нашего города, Султан-Кургана района. Здесь было такое заброшенное место. В 1993 году здесь население решили отгородить. Отгородили и построили небольшую мечеть. Большое-большое спасибо Храпунову, который тоже вложил свои силы, который закрыл вот эту свалку, которая нам не давала, как говорится, дышать. Каждое утро, когда мы, жители вот этого района, утром открывали форточки, нам вот этот дым, вот этот запах постоянно надоедал. Какие инстанции только мы не писали. И куда мы не обращались, но никаких мер не были приняты. Поэтому большое-большое спасибо нашему мэру Храпунову, который вложил свои силы, чтобы закрыть. Тот человек, который делает на этой земле хорошее, оно всегда отдается и на этой земле, и на том свете ему будет отдаваться. Теперь твердые бытовые отходы будут вывозиться на новую городскую мусорную свалку, расположенную за пределами города. Лейла Бабаева, Серик Искалеев, Акшам.